привет, всем доброго понедельника. Сегодня начинается моя, наверное, это получается пятая, судя по всему, либо шестая рукодельная неделя, но в этом не суть. Началось у нас радостное событие. Первое радостное событие — это то, что я за 15 минут доехала до дома. Это прям практически рекорд. Не знаю, дороги были просто пустейшие, поэтому шикардос. Сегодня еще в России выходной, поэтому мои заказчики не работали, и это было прекрасно, когда тебе никто не пишет, не звонит, не отвлекает. Также еще произошло одно знаменательное событие. Мне прислали работу на первый отшив, и сейчас я вам сниму и покажу, какую. Еще одно знаменательное событие. Я вчера поехала и купила клевый бокс в фикс-прайсе для моих всяких штук, которые я буду использовать для фотосессии. И сейчас, может быть, я вам его покажу по-быстрому, но не буду залазить, скажем так, глубоко внутрь. Что касаемо вообще каких-либо хранений и приобретений, все теперь у меня хранится в коробке, но, если честно, немножко пожалела, что не купила коробку побольше, потому что бы влезло тогда все. Это я уже закупила себе колпачки на день рождения 500 лет назад и красивые салфеточки Happy Birthday. Ну, и что касаемо всяких вот этих штук для фотографий, у меня тут уже целый короб, как вы видите. От этих штук много всякого золотишка. Даже такое у меня есть. У меня, я говорю, столько всего. У меня даже единорог, есть. Надо купить батарейки, чтобы все повключать. Вот вчера я купила такую красивую коробочку. Кстати, девочки мне писали, что у них только коробочки хранятся процессы, но я все-таки решила, что коробки занимают приличное место, и решила просто положить в нее вот такую вот гирлянду. Пока она будет жить здесь, не знаю, что будет жить потом, но, в принципе, с точки зрения того, что сюда влезут нургешки, вполне себе нормально, но я говорю, что если все положить в коробки, я думаю, что все будет занимать очень много места, потому что у меня, в принципе, все расположено по этим, по пакетам. Ну и вот самый такой основной короб, который я, наверное, не буду открывать, потому что я его вчера вообще идеально так сложила, могу показать только сверху. Он не хочет открываться, вот. Показать только сверху, что там расположено. Это мой крутой для антуражика светильник. Всякие ленты, бусы. Это еще моя одна гирлянда. Это я купила вчера кленовые листья, потому что, думаю, стопудово, когда будет осень, нифига не будет. Купила вот такую себе вазочку декоративную тоже. Как тут ее видно? Вот такую. Она у меня стоит в подсвечнике. Ну и так, все остальное по мелочи. Тут ленты, буквы, всякие штучки, даже вязание, потому что я пробовала вязать крючком, мне очень нравится, но, к сожалению, или к счастью, наверное, пока что в приоритете у меня все-таки вышивка, поэтому что-то вот у меня с той стороны не хочет нормально закрываться. Ладно, я сейчас закрою и покажу вам, что мне пришло на первый отшив. Итак, как обычно, все начинается с моей руки. Что же мне пришло на первый отшив? Я решила не уходить с балкона и сразу же снять по горячим следам, так сказать, и, в принципе, с вами и раздеть этот наборчик. Та-дам! Пришел вот такой вот круг. Это набор, как он называется? Так, «Мечты о море» по мотивам картины Абуталиповой, да, правильно, наверное, произнесла. И, как я понимаю, это дизайнер Алиса Акняс, судя по тому, что я читала. Если честно, я никогда не вышивала Алису Акняс, я думаю, что мне понравится. Плюс, конечно же, мне понравилось, что это круг. Круг я никогда не вышивала, это будет очень необычно. Дизайн, вообще я решила, что если мне не будет нравиться, будет нравиться дизайн 50 на 50, то я не буду соглашаться на первые отшивы, потому что у меня уже тупо нету места, куда, девать вышивку, скажем так. Но тут меня покорила все-таки необычность то, что это кругляшок, и я решила, почему бы не стать этим первоотшивающим. Я не знаю, одна я или нет, потому что обычно компании... Сейчас я пошуршу немножко. Где тут открывашечка? Открывашечка. Так, все. Обычно компании все-таки дают несколько блогерам отшивать, но не знаю, честно, не уточняла, одна я или нет. И если так посмотреть, то здесь есть даже какая-то вкладочка с рассказом, что это обозначает. Желаем удачного отшива. Предлагает вам стать одной из первых мастериц, которые смогут принять участие в отшиве нашего нового проекта. Погрузитесь в яркие краски этой замечательной картины, расскажите нам и другим рукодельницам свои впечатления. Так, не буду быстро читать, познакомьтесь с данной работой, как можно более широкий круг любителей вышивки. Мы очень ждем запоминающихся постов с обзором самого отшива, где нужно будет отметить нашу страницу впечатления о процессе и готового результата. Так что вот такой вот результат должен получиться. И я очень рада, что я стала в... Так, сразу же уберем, это тут ключ и все такое.
eat. Так, сейчас. Ой, простите. Ну, короче, схему РТО, золотое РНО, я думаю, все знают. Поэтому максимум, что мы можем посмотреть, это на состав и на нитки. Это Мурана 32-го каунта. Ну, как вы видите, не обметано, обрезано. Так, соу-соу, я бы сказала. Так, ну, 32-й каунт, в принципе, меня не пугает. Цвет серенький, я думала, если честно, он будет светлее, хотя, да, на превьюхе он такой серый, но нитки роскошные. Мой любимый голубой, да, да здравствует звездная ночь. Но красиво, мне, в принципе, нравится. Составчик классный, но, если честно, я вот смотрю то, что работа здесь оформлена в квадрат. Я бы все-таки оформляла кругом. Девушка классная, красивая. Сейчас я вам скажу, что здесь по цветам будет. На обложке написано, что это 40 цветов, канва Мурана 32 каунта, размер будет 17,7 на 17,7. Так, да, 40 цветов, бленда всего лишь 3, да? Да, бленда 3, в принципе, даже просто, я бы сказала. Сейчас гляну. О, кстати, здесь другая схема. Я вам, наверное, покажу кусочек. Я не знаю, как вы видели ли такие схемы, но, по-моему, я не видела. То есть я покажу буквально кусочек, чтобы вы понимали, что схема здесь цветная. Ну, как бы здесь, получается, черные символы, но цветной бэк. Хотя, может быть, я ни у кого этим не удивила. Но просто я не помню. У меня обычно было без бэка. Я, если честно, даже не знаю, как золотое руно делала какой бэк. Поэтому вот. Вот такая вот красота меня ждет, и, конечно же, вас. Я буду вас вводить в курс дела, скажем так, все рассказывать, свои впечатления, плюсы и минусы. Поэтому не переключайтесь. Что по поводу сегодня? Сегодня я даже не знаю, ли успею повышивать, потому что мы едем сейчас с Виталиком смотреть плитку, потом повезу маму тоже к зубному. Но я очень верю. Хотя, Катя, кого ты обманываешь? У тебя 20-30 еще тренировка. Поэтому, наверное, это максимум, что я смогу вам рассказать за сегодня. Но зато приятные новиночки. А от Рукоделова? Что от Рукоделова? Рукоделова нету нифига. Они пока еще не прислали. Написано, заказ принят, хотя обещали в пятницу отправить. Сегодня опять буду им писать. Кто-то сейчас скажет: Катя, ты такая предсказуемая. Кто-то скажет: боже, Катя, почему не удивлена? Кто-то скажет: серьезно? Да, серьезно. Потому что, если честно, сегодня был такой момент. Мы поехали, отвезли маму в стоматологу и ждали, пока она там, думали, типа, полчаса, быстренько. В итоге, короче, она была там 2,5 часа. Так вот, это были одни из самых 2,5 часов продуктивных в моей жизни, потому что мы с Виталиком за это время разложили плитку, заехали, посмотрели, как она там. Из-за того, что мы захотели соты, она не может быть, типа, в программе не раскладываться. И это, скажем так, нанесло отдельный ущерб к нам, потому что вот 2 часа мы потратили на то, что разложили. И, если честно, я приехала и такая сразу думаю, вот что вышивать. Думаю, чтобы, продолжать укроп, я не наслажусь особо, не смогу насладиться, точнее, вот самим процессом. А вот когда ты начинаешь что-то вкусненькое, да, что-то вот буквально пару крестиков, ты кайфуешь уже вот просто только тупо от старта. Поэтому я решила, что я все могу себе позволить, ни в чем не отказывать. И начала, сейчас чуть-чуть вас пониже, и начала первые крестики. Вот они настолько роскошного цвета. Я бы сказала, что это мой самый любимый цвет, такой бирюзовый изумруд. Я ее просто обожаю. И девочки уже с меня стебались, потому что они говорят: Катя, ты выбрала просто аналогичную звездную ночь, только, в таких же цветах. Если честно, я здесь долго определяла, где доливая, где не доливая. Не знаю, возможно, она все-таки реально равномерная. С любой стороны будет правильно. Я в это очень надеюсь и верю, потому что я очень долго определяла. И, Виталик увидел этот сюжет и сказал, что он просто роскошный. И сразу же сказал: так мы ее повесим на кухню. Поэтому я очень даже рада, что этот сюжет вышивается на кухню. Да, будет висеть на кухне кругленький, где-то над обеденной зоной, скорее всего. И прям вообще, все сложилось невзначай. Вот так вот все классно смотрится. Кстати, мне кажется, что эта канва называется типа икрю, что-то типа того. Наверное, мне так кажется. Вот такие, к сожалению, маленькие зарисовки. Завтра, надеюсь, будет продуктивно, потому что мы же завтра никуда не поедем. Тренировку я сегодня профукала. Может быть, пойду завтра, но, скорее всего, завтра буду вышивать. Не знаю, буду ли это, потому что вот все-таки укроп мне пока что не дает покоя. Да и девчули мои скучают. Надо сделать фотографию отчета в этом СП, а то иначе я его тоже профукаю. Так что вот, на этом понедельник такой плодотворненький и активный заканчивается. Встретимся через секунду. Как обычно, моя рука, но я вам немножко спойлерю то, что я вышиваю последний урожай маков.
И сегодня повышивала, как бы, скажем, ни много ни мало. Вот, если честно, по времени кажется прилично, а по факту, вот примерно за 2 часа, ну, что-то, я не знаю, когда лясы точила, вот такой вот небольшой кусочек. Кажется, как так, Катя, целых 2 часа? Ну да, что-то как-то маловато. Но в целом мне нравится то, что уже такой вырисовывается более-менее сюжет. Если вы, я думаю, поняли, а я надеюсь, вы поняли, то я пошла немножко... Решила идти вот не сюда, тут, потому что как раз переход на листики, и я решила пойти на второй лист и начала вышивать уже, ну, вот этот, как бы это вот эти елочки тут или лес, я даже не знаю, это уже типа гора. То есть, ну, пойду вот, как вам и говорила, сюда. Ну, завтра, не знаю, хотела сегодня достать своих девчушек, кстати, там, по-моему, нужно сделать фотографию, потому что СП раз в месяц я типа в него вступила, наверное, вступила, да, я в него вступала. Вот, поэтому, не знаю, нужно сфотографировать. Но пока мне хочется и настроение вышивать именно это. И, в принципе, отшито неплохо. Ну, реально неплохо. Сегодня вторник, завтра среда, что неудивительно, да. И буду продолжать завтра вышивать его. Ну, красиво, реально очень нравится. Поэтому встретимся через секунду. Та-дам! Для вас сейчас будет такой нежданчик, я бы даже сказала шок-контент, потому что сегодня я решила повышивать броши. Сейчас приближу чуть-чуть и поднесу поближе. Ну, морожка я начала давно, и, в принципе, это ни для кого, скажем так, не сюрприз, но, может, те, кто смотрит видео, немножко сюрприз, потому что сейчас покажу, на каком оно этапе. Вот на таком оно этапе. Но почему я, в принципе, решила вышивать? Потому что скоро 8 марта, и, в принципе, подарочки никто не отменял. Поэтому, спойлер, эта брошка поедет моей подруге. Она уже ждет. Но пока сегодня я ее не вышивала. Следующая брошка, которую я хотела вышить, и, в принципе, я ее начала... Ой, не то. Блин, ну что за спойлеры, Катя, что ты делаешь, лошара? Ладно, это та брошка, которую я вышивала сегодня. Это тоже будет в подарок моей подруге. Палитра называется. Ну, мне очень нравится, она такая яркая, но, если честно, я думала, она поменьше на рисунке. А так даже, короче, большевато, хотя размер 5,5 на 6 сантиметров. И следующая брошь, которую я сегодня вышивала, я бы сказала, это самая сложная брошь. Я даже не думала о том, что вот это вот все делается проволокой. И я, получается, вышила только вот эту вот часть. Сейчас немножко, может быть, приближу. Вышила только вот эту вот часть, но оно реально потом будет дико сложно. Видите, потому что здесь проволока. Но я, когда училась в университете, я мотала катушки на проволоке, поэтому надеюсь, что все-таки я вспомню, как это было. А что касаемо вот этой броши, покажу вам поближе. И морожка. Бусины очень классные. Единственное, что меня раздражает в этой брошке, то, что вот эта бусина пришивается так, и, в принципе, ее по-другому никак не пришить. Завтра, наверное, планирую закончить. Думала, если честно, что успею вышить палитру, но на палитру у меня ушел где-то час в сумме, потому что бусины пришивать легко, самое сложнее бисер. Видите, тут даже достаточно ровно. Я удивлена, что так красиво. Так что вот такие продвижения четверга, среды. Там булькает вода. Очень громко. Ладно, все. Сегодня среда, да. Встретимся с вами через секунду. Всем привет, Тули. Доброго. Я хотела сказать вечера субботы, но потом поняла, что уже, в принципе, ночь. Я все-таки стараюсь так долго не задерживаться. На часах практически 1:30. И я закончила вышивать. Вчера вот мы ездили к тете в Мосты, поэтому, к сожалению, практически я не вышивала, буквально пару крестиков. И поэтому сегодня уже, скажем так, оторвалась, потому что пока убралась дома, пока то, пока сё, в принципе, времени было много, хоть и кажется, что мало. Каждый раз, когда я вышивала, я понимала, что как будто я не продвигаюсь, но вот сейчас, пока снимаю вам видос, наверное, я понимаю, что все-таки хоть чуть-чуть, но продвинулась. Но если вы посмотрите, все равно очень мало вышито, да, кажется, я уже столько дней его ковыряю, и все равно мало. Но уже виднеется, скажем так, что тут начинается гора, идет такое красивое поле. Думала, немножко отбэкаю, но я профукала, один из цветов, не знаю, куда я делаю, походу, как обычно, где-то вышивала, когда вот год назад, потом куда-то нитку положила, и сейчас фиг знает, где она. Поэтому, не знаю, то ли буду писать, может быть, РТО, то ли пойду подбирать сама, потому что у меня есть кусочек, чуть-чуть нитки осталось, то, какого цвета это было. В
принципе, мне нравится. Пока что не планирую вышивать что-то другое, но не знаю, потому что все-таки надо продвигать не только этот процесс, но, может быть, завтра еще его или лося, не знаю, потому что завтра у нас уже торжественный момент, мы едем с Виталиком покупать плитку, поэтому не знаю, сколько завтра вообще проведем времени везде в поездочках. Если посмотреть на отшив, то уже видно, что я приближаюсь к горе. Наверное, вам не очень так... Ну да, вот, получается, у меня есть здесь справа гора и вот это вот желтое. Если честно, немножко я уже привыкла к смене цветов, поэтому даже бы не сказала, что это как-то напряжно. Сейчас вот поближе. Ой. Сейчас чуть-чуть поближе поднесу. Можно еще даже не сказала бы, что напряжно. Ну, вот вы можете посмотреть, насколько часто меняются нити. Вот где-то здесь, например, только получается 4... ну, буквально 5 крестиков синеньких, да, и пошли разные цвета, то есть смена нити достаточно большая. Если кто-то не любит, то лучше не покупать этот набор, но он очень за счет этого красочный, яркий, и, если честно, я уже к нему все-таки привыкла, классненький, он мне начинает нравиться, а с учетом того, что уже сегодня наступило 1 марта, то, как бы, скажем так, соответствующий весенний сюжет. Вот. Сегодня доставала все работы, фотографировала свои для Инстаграма, думаю, то, уже скоро вообще запущу его в хлам. И достала игрушечки свои, эти ребятишки, и поняла, что хочу их тоже вышить, но, не знаю, может быть, следующую неделю посвящу им. Короче, мой план пока что никакого плана, все по велению души, что хочется, то и вышиваю. Захочу лося, буду лося, захочу это, буду это. Но озеро пока что навряд ли буду вышивать, оно мне не нравится от слова совсем. Все-таки эти нитки, канва, не знаю, вот вообще разонравился сюжет. Еще ко мне наконец-то выехала моя посылка, которую я заказывала себе в честь 8 марта. И в понедельник мы будем заказывать посылку из Америки на мой день рождения. Поэтому, короче, буду снимать вам видосики и рассказы про свои посылки. Ну, на этом, наверное, все. Встретимся с вами завтра. Заключительный день нашей рукодельной недели. Ну что, всем доброго вечера, воскресенья. Пока монтировала, сегодня уже начала видео, поняла, что за четверг почему-то я снимала видимо, не включила микрофон. И у меня сегодня новый микрофон, но, судя по записи, это временное решение, потому что он тоже не супер качественный. Буду, скорее всего, покупать себе подороже. Поэтому, если хотите подонатить, то ссылка внизу. Скидываемся мне на микрофон, да, по нитку, голым, рубашка. Что касаемо вышивки, сегодня вышивала не так много, потому что мы ездили с Виталиком за плиткой, да, этот момент случился. Мы купили плитку. Купили плитку и ванну, поэтому сегодня я повышивала буквально, если вы видите, вот здесь вот чуть-чуть. И это у девушки, наверное, вот эта вот прядка. Да, потому что как раз здесь идет такая завитушка, и вот это вот будет прядка. Ну, короче, ни о чем. Даже нечего тут особо и говорить, и показывать. Поэтому это уходит в сторону. Но сегодня был продуктивный день в плане бисера и броши, потому что я ее закончила. Сейчас я вам покажу. Если вы видите, то даже здесь так аккуратно вышито, потому что я воспользовалась советом девочек и протянула нить еще раз по бокам. Ну, конечно, прям не супер. Что-то сейчас смотрю идеально, но все же. Но вот если вы посмотрите, здесь есть пустые места, и чтобы вы понимали, я вышивала полностью, прям полностью по тому, как там отрисовано, где пришивать бисер. Хотела вам показать коробку где-то, где полностью пришит бисер, но если вы посмотрите на превью, сейчас я немножко расфокусируюсь, потому что если вы посмотрите на превьюху, сейчас... Вот, если вы посмотрите на превьюху, то здесь этот бисер есть, а по факту он не прорисован на самой вышивке. Поэтому буду завтра уже доделывать. Решила ради интереса, знаете, сделать сначала вот этот, шов, а потом уже посмотреть. Думаю, может, я все-таки пьяная, и там он все-таки не нужен, но нет, он нужен. И еще поняла, что, если честно, когда вышивала, думала, что я забыла, как вышивать, и будет сложновато, но нет, если честно, глаза боятся, руки делают, и реально руки все помнят, как пришивать, поэтому я аккуратненько пришила, и, по крайней мере, одна брошка у меня готова, завтра, скорее всего, буду делать морожка, потому что они такие более-менее легкие, ключик уже самый сложный, и, скорее всего, собирать буду все вместе в один вечер, потому что 8 марта уже не за горами, нужно дарить девчонкам в пятницу, получается, моим, а свекрови в воскресенье, поэтому осталось буквально пару дней. Надеюсь, что я успею. Вот, ну что,
На этом рукодельная наша неделя подходит к концу. Вечер воскресенья, я иду спать. Спасибо тем, кто досмотрел до конца. Спасибо большое за комментарии, которые вы пишете. Спасибо за ваши лайки. Подписывайтесь на мой канал. Вы знаете, где это делать, но на всякий случай я напоминаю, да, что там, где подписаться написано, и колокольчик. Ну что, до новых встреч!